Значит, делаем петлю, вот тут возвращаемся. И в эту петлю я проталкиваю вот это вот все добро. Стараемся не распустить наши виточки. Если что, их можно будет маленько подтянуть. Все сюда заводим. Так. Расширяем, толкаем, скрепим. И вот тут, не раскручивая, важно держать, мы проталкиваем все до набранных нами виточков. Вот до этого места. Вот. И теперь отсюда мы можем регулировать натяжение витков, подтянуть те, которые слабоваты, нам не очень нравятся. Подкрутить их отсюда мы тоже можем сделать более витой вот эту нашу ручечку.